Друзья, кто определил для себя, что у него продувание с боковой стороны створки из-за того, что нет зацепа цапфы за ответную планку, обращаем внимание на следующие моменты. Не приподнята ли ваша створка сильно вверх и не цепляют ли ножницы об раму? Возможно, стоит вашу створку окна или балконной двери опустить ниже. Если с этим все отлично, тогда ваша задача уменьшить расстояние между вот этим эксцентриком цапфой и ответной планкой. Для этого мы откручиваем ответную планку и переставляем ее чуть-чуть выше. Также обращаем внимание на то, как установлена наша фурнитура. В открытом положении ручки цапфа эксцентрик должна стоять посередине, по заводским меткам. И в конце небольшой лайфхак. Повернув нашу цапфу эксцентрик меткой вниз, мы можем добавить 1-2 мм зацепа.